Всем привет! Многие, кто либо собрался купить коляску Esther Zero, либо уже приобрел ее, встречаются вот с таким стуком передних колес. Смотрите, что можно сделать. Я купила себе вот такой набор прокладок. Беру я вот такую. Сначала попробовала поставить вот эту поменьше, она натянулась, все нормально, но у нее ширина меньше и стук остается. Здесь ширина потолще и стук уходит. То есть берем, снимаем, одеваем вот на этот штырь, обязательно смазываем здесь, здесь тоже обязательно, потому что иначе резинка будет мешаться и не будет крутиться хорошо. Ну и в принципе нужно за коляску ухаживать и все смазывать. То есть вот смотрите, она здесь стоит. Теперь проверяем. Нету стука. Есть стук. То есть видите, поставили прокладку и стука нет. Но маневренность потерялась, то есть крутится оно тяжеловато, потому что не смазано. Я смазывала уже, проверяла на другой коляске, все в порядке. Дальше, бывает, что иногда вот на оси может греметь. Для этого здесь, видите, есть болт. Если совсем все плохо, я все полностью вытаскиваю, смазываю здесь внутри, обратно одеваю и затягиваю. Но нужно затянуть не так, чтобы колесо не могло крутиться, чтобы оно могло так прокручиваться, при этом, чтобы стука не было. То есть вот такие две составляющие. Вот это основная все-таки у многих, потому что у колясок Joy, которыми я тоже занимаюсь, то же самое есть, у Сайбексов есть. И в большинстве случаев решается вот такой вот силиконовой прокладкой. Простите, резиновой прокладкой. Просто разница в том, какого формата она нужна. Поэтому у меня есть вот такой большой набор. Ну, а вам только искать, потому что пока это мой первый опыт такого большого количества небольших резиновых прокладок. Раньше я их разрезала. Сейчас, конечно, все будет намного проще. Всем удачи!